Мы подошли еще к одному кратеру. Вообще это все огромный кратер. Вот, вот это его верх. то а есть Это огромный кратер, а в нем находятся маленькие кратерки. Вот это вот один из кратеров. В каком он? Этот в 2000-м? Да. Маленькое, вот, маленькое извержение этого, этого вулканчика было в 2000 году, а большое в 1974. Ну, большое. Немножко лава вылилась вот здесь. Вот, вот здесь вот лава. И все. И, и какие бы тут не были вулканы, даже когда людей эвакуировали, все равно ни, ни, ни один из вулканов не заполнял этот огромный кратер. То есть он уже сформировался давно. Вот, и мы вот можем наблюдать, что вот тут дымится, там дымится, там вон, вон там дымок идет. То есть на самом-то деле они действующие. Вот, вот если вот тут присмотреться, вот дымок. Вот дымок. То есть на самом деле мы стоим на очень горячей почве. Она теплая.